хотелось бы начать свой обзор с книги, сразу приношу свое извинение, совсем новых книг по теме онкогематологии, к сожалению, мы не имеем. Ну, последние книги были изданы и получены в 2013-2012 годах. Ну, я считаю, лучше что-то, чем ничего. Поэтому представляю вам книгу «Злокачественные новообразования гемопоэтической системы». Справочник врача в очень краткой справочной форме изложены все последние схемы и рекомендации по лекарственной терапии данных заболеваний. Большой раздел посвящен также множественным миеломе, в том числе о различных новых фармпрепаратах, которые появились за последние несколько лет. Книга удобна и интересна тем, что содержит в себе помимо фармакотерапии лекарственных средств и клинические случаи. Онкогематология, книга 2012 года, знакомит нас с классификацией, клиническими рекомендациями и режимами медикаментозной терапии онкогематологических заболеваний. Атлас по гематологии – это переводное второе издание, дополненное и переизданное, как их называют гематологи в узком кругу, мюнхенская команда. Это 3 автора-гематолога, которые отнеслись серьезно к исполнению данной книги. «Атлас по гематологии» содержит в себе, помимо микрофотографий, разбор клинических случаев, и с немецкой педантичностью описан каждый снимок, приводя клинические рекомендации по тому или иному заболеванию. Цветной атлас системы крови. Это группа российских авторов, книга 2011 года. Если кому будет интересно, я в прошлый свой визит оставляла визиточки. Если кому-то интересно будет что-то из того, что я буду предлагать сегодня вашему вниманию, пожалуйста, можете заходить на наш сайт, мы сканируем содержание книги, потом выберите нужную вам главу, или же статья, которая сегодня будет вами услышана, вас заинтересует, мы можем отсканировать и выслать на ваш электронный адрес. Данная книга состоит из 4 небольших глав. Иллюстрации, комментарии, миелоидные лейкозы. Но это типа своего рода макрошпаргалка, то есть ее удобно положить в карман. Клинические рекомендации для практикующих врачей, гематологи, клиницисты и врачи общей практики. Методическим рекомендациям относится книга «Критерии прогнозирования инфекционно-воспалительных осложнений у больных хронической лимфоидной лейкемией». Методические рекомендации, клинические протоколы, тоже в очень краткой, сжатой форме, 2013 год. 70-80% смертности относятся к случаям инфекционно-воспалительных осложнений данной патологии. О применении цитостатиков, кортикостероидов и их влияние на иммунную систему больных данной категории книга, которую я вам только что представила. Методические рекомендации. Еще такой же книги, то есть относящейся к методическим рекомендациям, я бы отнесла использование химиотерапии по программе ФЛЭГ при остром миелоидной лейкемии. Сразу прошу прощения, я не гематолог, может быть какой-то медицинский термин немножко звучит иначе, как он должен звучать. В данной книге приводится сравнительная характеристика данной системы лечения и схема 7+3. Какая из них более приемлема при данной патологии, вы узнаете, ознакомившись с данным произведением. И хочу начать еще буквально в 2-3 словах перечислить вам те профильные журналы, которые практически в каждом номере отводят большую 1, 2, 3 статьи по тематике онкозаболеваний. Так называемые журналы профильные. Их в нашей библиотеке 3. Первый журнал «Онкология». Мы имеем полную подшивку за 15, 16 и очень надеемся на помощь Российской Федерации и 17 год в частности. Статья «Новая в классификации ВОЗ миелоидных новообразований и острых лейкозов». Пересмотр 2016 года. Большая глава в этом пересмотре относится
тематически чем интересен данный журнал? В конце обязательно каждого номера представлена рецензия на новую книгу по онкологии. Ну вот номере, почему я взяла 3 за 16 год, рецензия большая на монографию ионизирующая радиация и онкогематологические заболевания. На мой взгляд, рецензия очень интересная и достойна того, чтобы с ней ознакомились. Следующий журнал, к сожалению, 2016 года у нас нет подписки, онкогематология. Журнал, выходящий ежемесячно. Вот второй номер, в частности, большая статья знакомит нас с первичным миелофиброзом, новая диагностика и лечение. Статья большая, если нужно, вышлем обязательно. И еще в электронном варианте у нас есть онкопедиатрия, журнал, который нам редакция, спасибо им большое, разрешила пользоваться бесплатно этим журналом, скачивать. И если кому интересно, содержание данного журнала тоже будет и у вас. И касаясь коморбидности данного заболевания, чаще всего люди, страдающие этим заболеванием, имеют сопутствующие урологические осложнения, присутствуют также кардиологические события и, как я уже говорила, инфекционно-воспалительные. Так вот, Запорожский медицинский журнал номер 3 за 2016 год знакомит нас связь кардиоваскулярных событий с повышением галактина-3. В частности, вот в этой статье речь идет о коморбидности с кардиоваскулярными событиями. Прогностическая циркулирующая галактина-3 у пациента со множественной миеломой в ремиссии. Интересен журнал «Гематология и трансфузиология». К сожалению, 2014 год у нас последний. Все же эффективность экстракорпоральных методов в элиминации легких цепи у больных множественной миеломой на программном гемодиализе. Ну, как я уже сказала, урологические осложнения присутствуют очень часто у этих больных. 20-55% статистические данные подтверждают, к сожалению, эту теорию. Имеют больные с множественной миеломой осложнения с почками. И чаще всего они гемодиализозависимые. Вот, в частности, номер 2 за 2013 год знакомит нас вот с такой статьей. Семейная медицина номер 1 за 2015 год. Современный взгляд на патогенез развития тромбозов у больных с pH негативными миелопрофилиративными новообразованиями в рубрике «Практикующему врачу». Клинические случаи. Я специально сегодня, как уважаемый доктор в начале вашей лекции сказал, что диагностировать заболевание, это уже правильно диагностировать, это 85, а то и все 100% успешного лечения. И диагностировать данное заболевание очень сложно. Поэтому я сегодня взяла 3 журнала, которые знакомят с трудными случаями диагностирования. Насколько врачи успешно справились со своей задачей, узнаете, ознакомившись с этими статьями. Медицинские перспективы номер 3 за 2015 год. Тромбогеморрагические осложнения при хронических миелопрофилиративных неоплазиях, трудный диагноз, и как доктора смогли поставить этот диагноз, знакомит нас эта статья. Терапевтический архив номер 6 за 2015 год рассматривает тяжелые случаи из практики, заметки практикующего гематолога, сочетание болезни депозитов легких цепей амилоидоза и каст-нефропатии у больного множественной миеломой. Клинические случаи из практики. И, наконец, последний журнал, с которым бы мне хотелось вас познакомить, тоже касается редкого случая, инфекционные проявления приобретенного иммунодефицита у больных с множественной миеломой. Сложный случай. Номер 1 за 2014 год. Если кому интересно, пожалуйста, обращайтесь, вышлем любую из представленных сегодня статей. Если ко мне вопросов нет, большое спасибо за внимание.